Здесь немножко не закончен вестибюль. Люстру я поднял. Здесь один сегмент удалил, сделал ее повыше, чтобы головой в нее не биться. Вот она так стала визуально немного меньше. Вот, и осталось дело за камином. Здесь вот материалы заготовлены. Будем делать камин в вестибюле. Камин здесь у меня заготовлен. Я выбрал одну из самых реалистичных моделей. Это Dimplex кассет. Вот он идет с пультом. Такой вот здесь муляж дров. Камин сделан на принципе парообразования. Водяной пар. Вот такими мощными лампами он подсвечивается. Здесь есть контейнер для воды. И испаритель. Мощность, время включения, вот здесь все на пульте регулируется. Посмотрим, как это будет выглядеть внутри каминного портала. Я заказал комплект изразцов, которые мне вчера привезли. Вот. Все изразцы здесь у меня сложены. Сейчас мы их распакуем и начнем монтаж. Готовим основу под камин. Вот сами изразцы. Возведение камина продолжается. Сам он вот тут уже стоит. Это теплый полкабель. Будем делать полную эмуляцию. Основная облицовка завершена. Все изразцы на месте. Вот. Осталось затереть и сделать оформление топки. Единственное, конечно, зазоры здесь получились, на мой взгляд, широковаты. Из-за того, что есть тут небольшое несоответствие в размерах, особенно вот здесь вот видно по ширине больших изразцов и вот этой окантовки. Здесь немного не совпадает, поэтому если вот здесь выставлять точно вот этот прямой угол, вот, то потом компенсировать вот эту разницу в длине можно только за счет зазора. Вот они здесь не одинаковые. Вот здесь вот тоже видно, сильно не совпадает. Вот, если снизу посмотреть, то тут еще больше разница. Поэтому вот такие вот широкие щели получились. Вот. Ну, производителю показал. Сказали, все нормально, так и должна быть ручная работа. Вот.
Вот, поэтому до 5 миллиметров такие зазоры допустимы. Но я все-таки думаю, что тут они немного схалтурили. Вот, потому что, конечно, несмотря на то, что все изразцы были пронумерованы, они тут многие друг к другу по длине, по высоте не подходят. То есть тут вот, даже если по окантовке вот здесь вот ставить прям вплотную, без зазора, то потом вот эта вот разница, она может быть вот здесь вот скомпенсирована только зазором больших изразцов. Поэтому получилось с щелями. Ну, будем пытаться завтра исправить это затиркой. Так что будем продолжать. Затерлось неплохо, но немного не хватило. Продолжим во вторник. Кладка камина окончена. Камин сделан по проекту Санкт-Петербургской гильдии мастеров, которые также изготовлены сами изразцы. Сюда вот удачно подошла вот такая вот чугунная решетка, которую я купил в городе Липецк. Вот, окончено оформление вестибюля. Здесь вот бабушкин портрет. И здесь же кресло, которое я реставрировал и которое приехало ко мне из Ростова-на-Дону. Значит, камин здесь вот такой вот Вимплекс 400. Управляется он с пульта. Вот нужно какое-то время, чтобы пошло испарение. Там внутри контейнер с водой. Вот так вот оно открывается. Тут лампа подсветка. Здесь вот включение-отключение. Здесь вот этот контейнер. Там внутри вентилятор. Вентилятор нагнетает пары воды. Они поднимаются и образуют пламень. И здесь муляж дров вот такой. Вот испарение пошло. В каминный портал сюда под изразцы заложен кабель теплого пола. Вот здесь вот управление с возможностью подключиться через Wi-Fi. Вот, соответственно, можно еще нагревать портал. Чугунную решетку. Такая неподъемная. Ставим на место. Ждем, пока разгорится. Ну, здесь уже дым пошел. Видно. Камин разгорается. На самом деле это не дым, а пар водяной, подсвеченный лампами.